Здесь уже дальше вот это здание ремонтировать и пускать в эксплуатацию я вообще не вижу никакого смысла. Здесь надо строить новую амбулаторию. Без помощи не останутся. В селе Синенький обвалилась стена местной амбулатории. Зданию уже больше 100 лет. За это время здесь не было ни одного капитального ремонта. Поэтому произошедшему в селе не удивляются. Село Синенький Саратовского района. На днях здесь произошло частичное обрушение внешней кирпичной кладки стены. Уже принято решение о строительстве новой амбулатории на прилегающем участке. Мы за счет экономии, которая складывается у нас в министерстве по программе модернизации первичного звена, а именно для таких сел она и определена, и построить здесь полноценную, даже большей площади амбулаторию врачебную для жителей этого региона. Сейчас в Синеньких проживают более 1000 человек. При этом в амбулатории получают помощь жители и близлежащих сел. Новое здание со всем необходимым оборудованием планируют построить до конца года. Сегодня же выйдет сюда бригада и начнется работа по восстановлению. Не сегодня, завтра это точно. И начнется работа по восстановлению этого здания. Но восстанавливать не для того, чтобы оставить вот так вот, как все есть, да, и как бы уйти в сторону. Это решение строительства новой амбулатории, модульной на территории Синеньких и на территории вот здесь, где расположена участковая больница. Это будет новое здание для оказания медицинской помощи жителям Синенького муниципального образования. Здесь проживает больше 1000 человек, работает 13 сотрудников и, конечно, площадь позволяет это сделать. К строительству планируют приступить уже в июне, чтобы до конца года у жителей Синеньких появилось новое современное медицинское учреждение. Думаю, что к Новому году даже быстрее сумеем это сделать. Здесь уже дальше вот это здание ремонтировать и пускать в эксплуатацию я вообще не вижу никакого смысла. Здесь надо строить новую амбулаторию. Болеют, видите, не только люди. Чем старше здание, они тоже болеют. Вот. Наша задача, как и в медицине, министерство, определять заранее эти болезни, чтобы вот так вот это не происходило. Очень обидно, что это мы раньше не предусмотрели. Видим, что это аварийная ситуация. Но восстанавливать не для того, чтобы оставить вот так вот, как все есть, да, и как бы уйти в сторону. Но восстанавливать не для того, чтобы оставить вот так вот, как все есть, да, и как бы уйти в сторону. Но восстанавливать не для того, чтобы оставить вот так вот, как все есть, да, и как бы уйти в сторону. Но восстанавливать не для того, чтобы оставить вот так вот, как все есть, да, и как бы уйти в сторону. Сегодня же выйдет сюда бригада и начнется работа по восстановлению. Не сегодня, завтра это точно. И начнется работа по восстановлению этого здания. И построить здесь полноценную, даже большей площади амбулаторию врачебную для жителей этого региона. И думаю,